Малый жаворонок. Мелкий жаворонок размером с воробья, очень похож на серого жаворонка. Часто, находясь на земле, как и другие жаворонки, приподнимает перья на голове, демонстрируя небольшой хохолок. На гнездовании придерживается мест с очень редкой растительностью, поэтому в степной зоне распространен пятнисто, по солончакам, сухим лугам, проплешинам, посевам низкорослых травянистых культур. Питается в теплое время года и выкармливает птенцов мелкими беспозвоночными, однако в рационе, особенно в весенний период, отмечены и семена растений.